Построена почти 50 лет назад, средняя школа в селе Каменка сегодня работает 2 смены, в ней обучаются 130 детей. В прошлом году в здании сделали капитальный ремонт. В учебном заведении впервые за полвека произошли масштабные изменения. 2 года назад здесь установили сенсорные панели и обновили материально-техническое оснащение. Ремонт был двухгодичный. За время ремонта были обновлены стеклопакеты, благоустройство территории школы, замена отопления и внутренний ремонт школы произведен весь полностью. Для учеников созданы все благоприятные условия, комфортные условия, тактильные дорожки, все продумано, пандус имеется. Также в школе организовано горячее питание. Все учащихся питаются бесплатно. По словам учащихся, все эти изменения положительно влияют и на качество образования. В нашей школе созданы благоприятные условия для учения, поэтому мы занимаем первые места, как я, например, в республике. Конкурс по робототехнике. Я создал аэросани. Это уникальный вид транспорта, сочетающий в себе элементы лодки, саней и самолета. До ремонта в школе было очень холодно. Сейчас сделали ремонт, стало очень тепло, мы можем ходить в рубашках, не бояться за свое здоровье. В следующем году планируется благоустроить школьный двор. На эти цели акимат области выделил около 5 миллионов тенге. Жандос Сайлау, Лаура Даулетбек, Медет Кайркенов, Кукши Ахпарат.